Здравствуйте! Тема нашей экосубботы сегодня – растения и животные в городской среде. Москва – крупнейший по численности населения город России. Самый населенный из городов, полностью расположенных в Европе. Входит в десятку городов мира по численности населения. Занимает площадь свыше 2500 квадратных километров. Давайте сегодня узнаем, как же живется в нашем огромном мегаполисе животным и растениям. Москва обладает высоким для условий мегаполиса разнообразием растительного и животного мира. Это обусловлено тем, что в пределах города сохранены крупные лесные массивы, протекающие в открытых руслах малые реки, значительные по площади незастроенные участки поймы реки Москвы с лугами и болотами, а также старинные усадебные парки. Именно природные и природно-антропогенные территории являются основными местами обитания диких животных и растений в черте города Москвы. На улицах Москвы обычно можно увидеть лишь голубей, ворон, воробьев, иногда крыс. При этом многие жители и не подозревают о том, что рядом с ними обитают сотни диких животных разных классов. Флора города Москвы насчитывает 1647 видов сосудистых растений. Подавляющее большинство семейств, родов и видов относятся к отделу покрытосеменные или цветковые. В его составе почти 98% видов флоры города. На долю споровых и хвойных растений приходится около 2% видов флоры. Флора Москвы, сформировавшаяся в условиях мегаполиса, находится под постоянным влиянием человека. Зеленые насаждения играют незаменимую роль в жизни городов, особенно таких крупных мегаполисов, как Москва. Роль озелененных территорий в городских условиях сложно переоценить. Они способны в значительной степени смягчать неблагоприятные для человека факторы природного и техногенного происхождения. Зеленые насаждения выполняют разные функции в формировании городской среды – санитарно-гигиеническую, эстетическую и культурную. Выступая в роли своеобразного фильтра, городские растения очищают воздушные массы от токсикантов химической природы, служат эффективным шумопоглощающим щитом вдоль магистралей, формируют микроклимат в городе и обеспечивают защиту человека от неблагоприятных климатических воздействий, увлажняют и обогащают кислородом атмосферу городов, изменяют температурный режим, снижают силу ветра. Каштан конский – одно взрослое дерево очищает от выхлопных газов пространство объемом до 20 тысяч кубических метров. Каштан разлагает ядовитые вещества почти без ущерба для своего здоровья. Ель обыкновенная считается одним из лучших стражей тишины. Даже у самой шумной магистрали можно жить спокойно, если защитить свой дом рядом зеленых елей. Звуковые волны, ударяясь о ствол, направляются вниз, к почве, в которой и поглощаются. Синантропные виды – животные и растения, образ жизни которых связан с человеком, его жильем и населенными пунктами. Синантропные виды можно разделить на две группы – облигатные, которые сильно зависят от человека и за пределами его поселений не живут. Они перемещались вместе с людьми во время освоения новых земель и таким образом серьезно расширили ареал. Особенно этому способствовало развитие морского, наземного и воздушного транспорта. Факультативные, которые слабее зависят от человека. Такие виды стараются избегать прямого контакта с людьми. Чаще всего живут на периферии населенных пунктов, обитают в посадках деревьев, искусственных водоемах, на посевах культурных растений. Ярким примером синантропного вида является сизый голубь. Изначальным ареалом сизого голубя была Южная Европа, Юго-Западная Азия и Северная Африка. Следуя за человеком, сизые голуби распространились по всему миру и стали привычными обитателями городов и сел. Далеко не всем животным и растениям удается процветать рядом с человеком, но все же они живут рядом с нами. Для их изучения и охраны существует Красная книга России, а также красные книги субъектов Российской Федерации. Москва – город федерального значения и имеет свою Красную книгу. Занесение вида в Красную книгу автоматически влечет за собой возникновение законодательной защиты, запрета на добывание и нарушение места обитания данного вида. Красная книга города Москвы – официальный документ, содержащий аннотированный список редких и находящихся под угрозой исчезновения животных, растений и грибов. Угрозой биологическому разнообразию служит не только угнетение человеком животных и растений, но и появление чужеродных, нетипичных видов в данном регионе.
Наиболее опасным примером инвазивного вида является борщевик Сосновского. Его естественные места произрастания – это Центральный и Восточный Кавказ, Закавказье и Турция, где он растет в горных лесах и на лугах. Борщевик Сосновского легко проникает в естественные экосистемы, практически полностью разрушая их, обладает способностью вызывать сильные и долго не заживающие ожоги. Борьба с борщевиком ведется на государственном уровне. Дальнейшее сокращение биоразнообразия может привести к потере целостности биосферы и ее способности поддерживать важнейшие характеристики среды. В качестве задания вам вопрос. Ребята, попробуйте выяснить, какие виды растений и животных, занесенных в Красную книгу Москвы, встречаются в вашем районе. А мы приглашаем вас на экосубботы Московский детско-юношеский центр экологии, краеведения и туризма. Ждем вас на наших занятиях и мероприятиях.